Че, пацаны, всем здорово. Собрал я, короче, свою телегу. Вот сейчас проверяем работоспособность. Работает нормально. Работает ровно, не трясется, не колбасится, блядь. Че, значит, какие результаты есть? Ну, в общем, рокот вот отсюда, вот с этой вот части, он, короче, пропал. То есть вот сейчас мотор он как бы полностью прогретый до рабочей температуры, блядь, до вентилятора практически. И работает он нормально. То есть вот отсюда никаких шумов сверху нету. Ну, есть вот сейчас слышно перестук такой, блядь, глуховатые такие удары. Это, короче, перекладка именно поршневой, блядь. А вот раньше, вот до этого, пока я вот здесь вот, пока, короче, танцы с бубном я вот здесь вот вокруг этой крышки там не делал, блядь. То есть вот этот перестук, вот эта перекладка, ее не было слышно, короче, потому что вот отсюда вот шел такой рокот, вот как только мотор прогревался, блядь, вот с этой вот части, блядь, так, блядь, так начинало рокотить, что особенно вот когда чуть-чуть газанешь, блядь, вообще караул, что в принципе не было слышно тут ничего, блядь. Сейчас даже как форсунки стрекочет, вот стрекот форсунок, вот этот вот нормальный, его сейчас слышно прям нормально, отчетливо. Ничего отсюда, блядь, тут ничего тут не прыгает, ничего не гремит, блядь. То есть, короче, танцы с бубном мои, они напрасно не прошли. То есть результат есть, блядь. А это по поводу этой перекладки я проверял уже сейчас, отключал вот это именно второй, третий цилиндр. Я поочередно их отключал, пробовал без них. То есть он как бы на холостых оборотах он работать не будет, он сразу заглохнет. Но я пробовал из салона, то есть я его отключал, заводил, подгазовывал, то есть давал 1000 оборотов. И этого стука, вот который сейчас слышится вот отсюда вот отсюда слышно его. Вот этот стук, он пропадал. То есть, соответственно, эта нагрузка с поршня уходит и этой перекладки нету. Если это уже, соответственно, просто естественная выработка, просто от большого пробега, блядь. Этим тоже сейчас вот зима, короче, пройдет, проездится. В принципе, погода нормальная, можно было, конечно, сейчас этим всем заняться, но нет никаких гарантий, что вот сегодня вот солнце, да, а что завтра снег не пойдет, блядь. Вот и как бы осень, блядь, уже морозы. А тут все равно, ну, неделя плюс-минус где-то уйдет. Это как пить дать, потому что вытащить, собрать, разобрать, то, в принципе, проблем нету. Но механообработка, то есть это надо людям отвезти, чтобы они расточили, когда они его расточат, блядь. Так, я его заглушу, пообщаемся. Ну, соответственно, как я уже сказал, танцы с бубном, короче, мои напрасно не прошли. Честно говоря, очень сильно я переживал, бля. Будет от этого толк какой-то, не будет, бля. Ну, как показала практика, бля, все, в принципе, получилось. Конечно, так делать нежелательно, бля. Это я же в том видео снимал, показывал. То есть, получается, я с верхней крышки, она же как бы является и верхней постелью, то есть бугеля на ней как бы распредвал прижимают, распредвалы, бля. То есть я с нее сошлифовывал, где-то электронным штангелем я мерил, ну где-то намерил я где-то в районе десятки примерно. Я с нее содрал. Хотя сальники встали потом без проблем, то есть она села не очень сильно, но валы люфтить перестали. То есть точил я его до тех пор, то есть я протачивал немножко, закрывал, пробовал, вал шатается, не шатается, блядь. Если шатался, вытаскивал обратно. Люфтил очень сильно впускной вал, вот этот вот. То есть выработка там именно на трех вот этих шейках, вот это и самая первая, подфазорегулятор, которая именно.
Вот там самая большая выработка. То есть шлифовал, как бы люфт немножко остался, но я уже его, вот так вот, когда раскачивал, уже ушами я его практически не слышал. Бля. Я чувствовал рукой, что он есть, но его не было слышно. И еще чего, я, короче, сейчас я пойду вал возьму. Свой, тот, который покупал я, короче, на этом. На автодоке заказывал я новый распредвал, который у меня, упаковочка его оригинальная. Сейчас мы его посмотрим. Обратно ставить, в общем, я его не стал. Сейчас посмотрим, что с ним, как он себя чувствует после пробегов 50 тысяч, ну 60, грубо скажем, 60 тысяч километров. То есть вот он, вал. Так, вот его шейки. Ну, получается, гребенка, да? То есть они приняли состояние. Вот постель, она в таком состоянии, там в головке. Крышка верхняя, она вот в таком состоянии. То есть там гребенка такая. На первых, получается, на 3. Там на, вот это 4, 5, они уже там, ну, чуть-чуть как бы есть. Но это ладно. Это ладно, я думаю, ну хрен с ним, как бы, ну что, ну выработалось и выработалось. Но сыромятина, это же вроде это как бы не чугун, обычная пустотелая труба. И как бы должны быть кулачки, да, по идее, вот закаленные, бля, здесь. Но чё, смотрим внимательно, значит, на кулачок. И чё мы здесь видим? А мы здесь видим тоже, блядь, выработку, бля. Вот она. Вот, особенно вот, я прям на вершине кулачка у меня, да, вот ногтем, в принципе, чувствуется, да? И что это такое? Этот вал прошел 50 тысяч. Вот, ну 60, ладно, 60 он прошел. Ну ладно, шейки, бог с ним, это сыромятина. Ну кулачки, как они? Как? Почему стало вот так? Что это такое, бля? Это что такое? Это чугун? Или что это, бля? То есть вот это позиционируется, как бы идет, да, вот его номер. Если его сейчас сбить, например, в автодоке или в экзисте, это выйдет как родной распредвал. То есть, да, оригинальный, блядь. Но, честно говоря, после вот этого увиденного, вот этого, вот, особенно вот здесь вот видать хорошо, после вот этих вот дорог на кулачках, что-то у меня, честно говоря, возникают очень большие вопросы к его оригинальности, блядь. Как так? Что это такое? Что это за изделие, бля? На родных валах там сумасшедший пробег, блядь. Там выработка, да, вот здесь вот в постелях, ладно. Ну кулачки, вот эти именно, они просто в идеальном состоянии. Они как зеркало-то, я в них могу себя увидеть. Вот именно на родных распредвалах. Короче, посмотрел я на все это, всплакнул. За потраченные, просто за выброшенные на ветер деньги, бля. И, короче говоря, поставил я старые родные туда. Ну, то есть, вот он, вот этот вот вал, который я покупал за 5000 1,5 года назад. Получается, он идет просто в помойку. Ну, 5000 я просто в помойку сейчас выкину и все. На мусорку, бля. Вот такая вот, вот такие вот у нас оригинальные запчасти. Ну, короче, вот такой вот был ремонт. Лайтовый, блядь. Лайтовый такой не ремонт, такой мини такой колхозинг, короче говоря, да. Так, конечно, делать крайне нежелательно, блядь. Ну, делал я все-таки, эта машина как бы своя. Это я делал не клиенту, никому. Я делал себе. Даже если что-то тут и что-то бы не получилось, то пенять было бы не на кого, блядь. И претензий некому было бы высказывать, только себе. То есть, соответственно, блядь. То есть для себя как бы принимается решение, все риски, ну и в принципе делается. Уже хуже было просто некуда, блядь, на самом-то деле. Там, что там было, в каком состоянии, то испортить это, блядь, ну испортить испорченное, ну куда еще там можно было его портить, я не знаю. Поэтому решение принял, сделал, короче. Ну и получил результат. Результат меня, в принципе, очень устроил, блядь. Так вот
этот двигатель, я когда эту машину купил, вот так тихо он не работал, да, вот с покупки. То есть при покупке, когда я его взял, он калашматил. То есть сразу я как бы внимание-то в принципе не обратил, потому что я приехал, ездил на двенашке, блядь, там вроде шумы вот эти, когда едешь, это нормальное явление. То есть здесь я когда в салон залез с этой машины, сел, то шумка-то хорошая, блядь. Стекла закрыты, бля, я еду, все, тишина, красота, блядь. А потом на следующее утро я приезжаю, как бы в нее сажусь, а на улице тепло, открываю стекла, я еду и слышу отсюда такой треск, блядь. Думаю, а что это такое, блядь, как это, блядь? Ну и вот, короче, блядь, что это было, блядь. Осталось, в принципе, мне заменить, ну, то есть, поставить поршневую группу, расточить ее в ремонтный размер, ну, достать блок, расточить в ремонтный размер 80-0. Поршни я буду ставить сюда, короче, СТК. Ну, фирма такая, скажем, блядь, качество плюс-минус, ну, 50/50, да, как попадется. Если нормально, то кто-то берет, ездит без проблем, у кого-то проблемы появляются, блядь, жалуются люди, что, блядь, некачественные изделия, блядь. Ну, у них как бы они чем берут, то что они бесвтыковые именно идут. И ихняя цена, то есть комплект в районе 4000 стоит, я смотрел. То есть сами поршни с пальцами, кольцами, но кольца я ставить эти не буду. Я буду покупать отдельно, скорее всего, Кольбин Шмидт или Мале. Или, ну, подешевле Автовельт, возможно, куплю, поставлю. Но эти кольца, которые в комплекте идут, я ставить точно не буду. Ну, то есть комплект, получается, поршней 4000, комплект колец 1003. Ну, получается, прокладка, росточка 1002, ну, пускай 2500 даже. Ну, соответственно, ремонт будет не очень дорогой. Покупать сюда оригинальные поршни. Их оригинальных, во-первых, ремонтных я и не знаю, есть ли они вообще, существуют ли в природе. Есть Янмак турецкие, блядь. Ну, опять же, блядь, у них стоимость это одного поршня где-то в районе 4500. Это смотря на какой площадке покупать. То есть на Экзисте, на Автодоке, еще где-то. Цена будет варьироваться, да, ну она опять будет варьироваться на 200-300 рублей, там, ну, короче, от 4 до 5000 где-то плюс-минус. И при общей стоимости автомобиля там в 250 где-то тысяч, да, ну, есть ли целесообразность сюда вбухивать такие деньги, бля, то есть, ну, я как бы сомневаюсь, да. Конечно, у кого есть желание. Ну и плюс, опять же, Янмак, ну, не сказать бы, что так сильно славится он своей надежностью, бля. Как бы тоже попадается, в принципе, кому-то и попадается, ездит, ходят нормально, а кому-то и не, у кого-то и не очень. Так что СТК меня, в принципе, я думаю, что устроит, бля. Ну и плюс к тому, что Янмак это втыковый, она будет опять-таки это поршневая, а СТК это будет без втык. Это очень хорошо, потому что не надо будет так сильно париться, бля, что там с ГРМом, бля, как он себя чувствует, а вдруг ремень, а вдруг подделка попалась или ролик там что-нибудь рассыпется. Ну, короче говоря, и чтобы на жопу не огрести кучу проблем, связанную с обрывом ремня, бля, то, соответственно, лучше поставить поршни бесстыковые, бля. Ну, короче, такой вот ремонт будет производиться весной. Ремонт не очень дорогой, по карману каждому, я думаю, бля. Ну, и машина, в принципе, блядь, будет ездить и ездить, бля. Ну вот, в общем, вот такая вот как бы информация, блядь, для размышления. Если кто-то будет ломать голову, что здесь гремит у меня, а люди частенько думают, что гремит успокоитель распредвала, который стоит вот здесь вот между вот этими двумя колодцами, да, там стоит на выпуске, получается, успокоитель распредвала, блядь, такая болванка с роликом, блядь, которая тормозит его. Многие думают, что это он гремит, но гремит не он, это 100%. Вы можете его даже вытащить оттуда, попробовать завести, и все равно этот грохот у вас будет, он никуда не денется, блядь. Потому что вот эта проблема с вот этими вот постелями, блядь, она, очень не редкость, короче говоря. Сколько вот я даже пытался
полазил просто ради интереса по Авито, посмотреть вот эти головки, да, то есть они там ценники разные, там от 10 до там 30 тысяч, да. И людей я вот звонил, просто просил, у кого есть возможность, скидывали фотографии, я как бы смотрел, да, то есть в каком состоянии она. И вот, ну, практически на 90% вот тех вот головок, которые я пересмотрел, у всех есть эта выработка, блядь. То есть эта проблема, она очень такая, как бы стоит, да, ребром, блядь. Даже когда я искал себе бэушные валы, я помню, я хотел, вот когда я купил оригинальный, потому что я бэушных просто не нашел, блядь. А не нашел я почему? Я позвонил человеку, я нашел как бы в Авито объявление висело, распредвал К4М, да, мотора, блядь. Ну, К4М стоит, и модификации у него есть разные, они стоят и на Логанах, а на Логанах фазорегулятора на впуске нету. Ну, я приехал, обрадовался, думал, валы, о, блядь. Он мне выносит, я смотрю, это не то, блядь. Я говорю, а как так? Ну, он говорит, а какая у тебя машина? Говорит, какая? Я говорю, ну, Меган у меня второй, блядь. О, говорит, пиздец. А что ты, говорит, сразу не сказал? Это, говорит, звонят, говорит, если бы у меня, говорит, мегановские валы были, я, говорит, их, блядь, за 10 минут бы продал, говорит, звонят в день по 20 раз, говорит, нахуй, спрашивают валы на Меган, блядь. Ну, на Меган второй, Сценик, он же есть на Флюенс, эти же моторы ставились, нахуй, на Дастерах даже, по-моему, они шли, блядь, эти моторы, блядь, именно вот с этим вот говном, короче. Ну, то есть, есть у этой машины свои приколы, да, вот эти лягушачьи, вот эти французские, блядь. Ну, как бы не было, какие бы не были здесь приколы, ради кузова, да, вот этого вот, именно качества вот этого кузова можно простить все, короче, этой машине. Потому что я сейчас даже вот покажу, где-то у меня вот порог, вот получается он, краски нету здесь. И вот так, чтобы вы знали, да, это вы уже на протяжении 2 лет вот здесь вот находится. И вот чуть-чуть такое пятнышко, да, как бы коричневое немного такое. И оно вот здесь, как я его купил, оно вот здесь было вот в таком виде. И до сих пор оно в таком виде. И нету здесь ржавчины, блядь. И все как бы. Вот этим, в принципе, все сказано, блядь. То есть запас прочности у этого кузова, он просто неимоверный, блядь. Если здесь можно бесконечно менять вот эти моторы, новые сюда вставлять, и эта тачка, она будет ездить. Поэтому я говорю, вот сколько я мучился с этими тазами, и вот с двенашкой у меня была, это каждый год там эти двери, блядь, снизу все вот это зачищать, красить, блядь. Ну это пиздец полный, конечно, блядь. И вот здесь вот такое вот качество этого кузова, блядь. Ну за это, блядь, вот только вот за это. Вот лично я вот этой машине, ну, готов простить, ну, все, блядь. Потому что ты едешь, вот ездишь, и ты знаешь, что у тебя вот это основная часть, да, как бы у машины самое главное, это ее кузов, да, вот шасси вот это вот. Все остальное, это все можно поменять легко и просто, в принципе, да, только вопрос там денег, возможно, стоит. Ну, вот так вот. Так что машина, она, в принципе, я считаю, что она немножко недооценена у нас на рынке, потому что как бы о французах тоже ходят, как бы, ну, люди легенды складывают, да, то что там они ломучие, там какие-то там еще там ломучие, вонючие, знак на пизду похож, блядь. Ну, я не знаю, либо эти люди не катались никогда в жизни на других машинах, блядь, либо это просто слухи, как обычно бабки сидят, блядь, семечки клюют возле подъезда, блядь. Кости перетирают, блядь. Ну, точно так же здесь один сказал где-то, второй подхватил, приукрасил, ну и так далее. И пошли вот эти вот легенды. Ну вот, в общем, такой мини-обзорчик заодно такой запилил, в общем, на машину, блядь. Ну вот, в общем, вот такая вот, короче, история с мотором, да. Неприятная она. Есть у них такая болезнь. Кто-то будет покупать, смотрите, слушайте внимательно. Хотя я когда его покупал, ну, блядь, практически на каждый был вот этот вот шум, нахуй, отсюда, блядь. Так что, блядь, найти в живом состоянии вот эту головку на разборке, ну, это хорошо, если вам еще дадут ее открыть и посмотреть. А ведь не все дадут, то есть давай денежки, а мы сейчас тебе дадим, как бы, и ты ее поставь.
а потом хрен его знает, какая она там внутри выглядит, блядь. Ну, это тоже, да, такой себе, как бы, кот в мешке, да, то есть ну, нету никакой гарантии, что ты возьмешь, и она будет в хорошем состоянии, блядь. И, возможно, ты отдашь деньги, поставишь ее, блядь, и разочаруешься. Ну, конечно, можно там отдать, но это, опять-таки, это лишняя работа, головку поменять. То есть, ну, соответственно, здесь неудобно все это делать. И ГРМ, это, ну, очень мало места, блядь. Кто делал, тот знает, блядь, что это целая катастрофа, блядь. Ну чё, ребят, такая вот история, в общем, короткая, небольшая. Кому-то, возможно, пригодится в жизни, блядь, эта информация. Так что, что-то будет еще интересное, блядь. Всякую хуйню я снимать не буду, то есть, как я там масло меняю, как аккумуляторы меняю, как я там колеса отворачиваю, это, в принципе, оно нафиг никому не надо. Ну, то есть, какие-то интересные будут, если моменты, то есть, то буду, соответственно, делиться. Потому что надо делиться, да? Ну, люди, как кто-то, допустим, ищет, да, вот информацию, ну, не знает, да, человек, вот столкнулся с какой-то проблемой, ну, нет решения, он не знает, что делать, куда лезть, откуда поиски, блядь, начинать, в принципе, блядь. А кто-то уже, допустим, нашел, да, решение вот этой вот проблемы. Ну, что тебе трудно взять, вот, я не знаю, у всех есть гаджеты какие-то, блядь, ну, возьми ты, сними там короткий ролик, я не знаю, ну, объясни людям, что есть вот это, вот это, вот это. Эта информация, она, в принципе, уже кого-то, возможно, остановит, да, кому-то сохранит большую кучу денег, которые люди, как правило, начинают вкладывать туда, куда нахуй не надо вкладывать, в принципе-то. Вот для этого, как бы, в принципе, все и снимается, да. То есть есть какая-то проблема, то есть нашел ее, да, как ты ее решил, блядь, пускай плохо, хорошо, ну, то есть сама причина, то есть она как бы была найдена. И это уже кому-то, возможно, облегчит жизнь в дальнейшем. Ну, вот так вот, ребят, всем пока, короче. До следующих встреч в эфире. Будет что-то интересное, буду делиться.